Скажите, пожалуйста, на что сегодня рассчитывали, за счет чего собирались противостоять сопернику и что пошло не так? Потому что, судя по счету первого тайма, пошло не так сразу. Что Нет, случилось? Давайте начнем, что пошло, пошло не так. Это будет легче. Наверное, скорее всего, сегодня отсутствовало ряд ключевых футболистов, там всего того, что по болезни, травма. Потом команда образовалась буквально, мы играем второй тур, мы перед чемпионатом провели всего лишь одну тренировку, и мы еще друг с другом даже, честно, не познакомились толком. То есть я считаю, что, в принципе, как по самоотдаче, ребята молодцы, что касается игровых моментов, очень много работы. Мы будем сейчас на тренировках, будем отрабатывать тактические действия, потому что, ну, честно говоря, пока даже не... Нет, что комментировать по поводу этого. То есть будем работать, будем стремиться к лучшему результату. То есть, если я правильно понимаю, по сравнению с прошлым чемпионатом задачи у Мрии пока что не менялись. Скажем так, у нас задача сыграться, наиграть состав, да, сыграться на состав, состав. Задача, наиграть состав да. То есть... Пока сейчас других задач, ну, можно поставить любые задачи. Победа, первое место, ну, надо смотреть правду в лицо, быть реалистами. То есть задача у нас – набирать состав. И потом уже ставить, ну, идти дальше, дальше, дальше. Хотелось бы услышать короткий комментарий про эпизод с удалением. Что а там за... случилось? Обратная сторона комментировать отказалась. Ну, но... Но в футболе... Это самое запрещены удары по лицу. Кулаком, не, ну поэтому, это понятно. Э, ну, Но и, наверное, просто и... так люди же не бьют соперника в футболе кулаками по лицу. Это ну, же не бокс. Какой-то комментарий в сторону человека, который э, повел себя так, может что-то сказано некорректно. Поэтому я не, ну, не, не буду комментировать. Пусть тот человек, который ударил, пусть он это все расскажет, что было, что э, повлияло на то, что он так себя повел. Спасибо.